фиксиками. Голубой, синий, желтый, бежевый, зеленый, коричневый. Классный фокус! Долго тренировался? Да не этот фокус, а фокус с гелием. С каким гелем? Ну, гелий — это такой легкий газ, которым шарики надувают, чтоб летали. Тоже мне фокус. Я 100 раз видел, как шарики летают. Да не про это фокус, мне нужен гелий и шарика. Как же его достать-то? Я знаю как, только нужен фен. Для чего? Для фокуса. Ладно. Мам, можно я фен возьму на минуточку? Синий, бежевый, коричневый, изумрудный, оранжевый, розовый, желтый, серый. Вот фен. Давай свой фокус. Сейчас. Включи фен. И положи этот шарик сверху на струю воздуха. Здорово! Не падай! А теперь полечу я. И? Ой! Ну да. Подлечу к потолку, схвачу нитку и стащу шар вниз. Я готов. Добавь мощности. Есть. Тяни шарик вниз. Не получается. Голубой, синий, фиолетовый, коричневый, серый. И что? Будем ждать, пока я вырасту и потяжелею? Не знаю. Нет, я так не согласен. Зови Симку. Симка, выходи. Ну что тут у вас? Вот. Здрасте. И как ты там оказался? Я Дим Димычу фокус с феном показывал. Смешной фокус. Ха-ха-ха. А давай я тебя феном к нолику подниму. Чтобы нам вдвоем там болтаться. Спасибо. Не надо. А что надо? Швабру надо. Ты что, знаешь фокус со шваброй? Ага. Давай быстрей. Посмотрел мультфильм? Покажи его и своим друзьям в Одноклассниках, ВКонтакте, Фейсбуке и других сетях.